Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Mitsubishi Pajero 2008 года выпуска. Пробег автомобиля 138 тысяч. Двигатель 3.2 дизель, полный привод, автомат. На этом автомобиле мы сегодня заменим масло в редукторе переднего моста. Поднимаем автомобиль, сливаем масло. Поднял автомобиль. Вот у нас редуктор переднего моста. Здесь я снял защиту, чтобы удобно было. Защита здесь невозможно подлезть. Откручиваем. Давайте сначала открутим заливную. Я их предварительно сорвал. Так, масло не хочет показываться. Палец кончик цепляет. В принципе, страшного ничего нету. Откручиваем сливную и сливаем. О, масло. Здесь масло очень грязное. Масло будем использовать Mobil, синтетику SHC75W90. Масло идет под номером 152-659 под каталожным. Масло заливаю в нагнетатель и с нагнетателя уже буду заливать в редуктор. Закручиваю пробочку. Вставляем трубку нагнетателя и заливаем. Все, масло наполнил. Пусть излишки вытекут. Все, масло, излишки стекли. Закручиваем пробочку. Затягиваем ее. И смываем подтеки масла. На этом все. Замену масла в редукторе переднего моста мы закончили. Всего вам доброго.